Всем привет, дорогие друзья, с вами Александр, и сегодня мы поговорим о Battlefield 5. Каким он должен быть, по моему мнению. Ну что ж, начинаем. Первое. Я хочу, чтобы не было никакого будущего. Или намека на него. Думаю, как и многим другим игрокам. Да и прошлого тоже не надо. Я ничего против Бэткомпа не имею, но видеть в Battlefield летающие танки, не подходящие по стилистике игры, неинтересно. Недавно вышел Star Wars Battlefront. Вот где они бы смотрелись лучше. Как по мне, видеть новые виды техники в Battlefield 5 лучше. Например, как это было сделано в дополнении Armored Kill для Battlefield 3. Классно видеть новые танки, такие как Спрут и СД. И чтобы на карте были не только Т-90 и Абрамс, но и другие виды. Да и Абрамс Т-90 видеть в третий раз не хочется. Мне интересно видеть новые виды танков и БТР. Совершенно новые, которые не были представлены в Battlefield. Второе. Не надо добавлять по 30 единиц оружия. Все равно из 30 видов оружия используют 5. Они сделаны настолько одинаково, что с ними неинтересно играть. Дайс, берите пример с Хардлайна. Там нет большого количества оружия, как в Battlefield 4. Но они забалансированы так, что с новым открытым оружием интересно играть. Третье. Дайс, выпилите батл пикапы, да и сбалансируйте дробовики, хотя бы какие они были представлены в Battlefield 3, чтобы помповые были хороши на средней дистанции, а полуавтоматические на ближней. Четвертое. Это так называемый Revolution. Electronic Arts так пиарили его, что многие люди купили Battlefield 4 только из-за него. Но что получили на выходе? Он получился настолько сырой, где местами играть было невозможно. Да и видеть Леволюшн я хотел бы в другом виде, например на Шанхае. Чтобы небоскреб падал не на воду, а на дорогу, это было бы совершенно по-другому. Это затрудняло бы продвижение техники и изменялась бы тактика боя на этой карте. Да и на других картах это было бы совершенно по-другому. Пятое. Это кастомизация оружия. Да я знаю, что кастомизация в Battlefield 4 сделана на высшем уровне, но хотелось бы увидеть другие варианты. Например... Да, например, замена приклада и лица в яд, даже если они не имели бы никаких характеристик, а просто сделаны для вида. Да и кастомизацию техники изменили бы. Добавили больше видов снарядов или дали возможность менять пулемет у стрелка. И дайс, уберите активную броню. Шестое. Это физика техники. Хотелось бы видеть танк тяжелым и неповоротливым, какой он есть в реальной жизни, а не летящим на небоскреб в Шанхае. Седьмое. Хотелось бы видеть на одной карте три команды, а не две. Это было бы интереснее, когда на одной большой карте сражаются 96 игроков. Это меняло бы геймплей до неузнаваемости. Да я знаю, что забалансировать это сложно, но я верю в вас, Дайс. Восьмое. Это разнообразие оружия у классов. Мне нравится, как это сделано в Battlefield Hardline. Я хочу, чтобы не было классов оружия, доступные всем. Мне нравится Хардлайн из-за того, что у каждого класса были разные оружия. Например, у оператора того же класса поддержки были бы не пулеметы, а дробовики и боевые винтовки. Да и пистолеты там разные, у каждого класса. У инженера револьверы, а у разведчика полуавтоматические пистолеты. Так намного интереснее играть. И еще добавить больше видов уникального оружия, таких как шорти или джури. Девятое. Это разрушаемость. Дайс, вы, наверное, забыли, какая она была в прошлых играх Battlefield. Там можно было разрушить абсолютно все. Например, мосты. Почему вы убрали эту возможность? Но в четверке вы решили добавить Evolution. Да, игрокам он сильно понравился, но он не позволяет пройти в здание, например, через стену и сделать противникам приятную встречу. Дайс, заслужить доверие фанатов очень сложно, но вот потерять очень легко. Я не удивляюсь что через несколько лет танки Battlefield будут ездить только в определенном месте и по определенному маршруту. Десятое. Это дополнение. Почему бы не сделать их бесплатными? Electronic Arts. Берите пример с Rockstar Games. Они выпускают свои дополнения для GTA 5 абсолютно бесплатно. Делайте так же. Тем более дополнения для Battlefield 4 не получились настолько интересными, какие они были, например, в Battlefield 3. С каждым дополнением вы привносили в игру что-то новенькое. Например, возможность сбрасывать БТР с самолета. Как это было сделано в дополнении Endgame. Это было бы классно видеть. Ну думаю на этом все. С вами был Александр. Не забывайте подписаться на мой канал, чтобы не пропустить новые видео. И не забудьте поставить лайк. Не забывайте. Это всего лишь мое мнение. Всем удачи и пока.